Нас тоже везет, Пурга. Пурга просто. Снег уже сюда летит. В деревья. Вон там вообще не видать ничего. Вон там, вон. Фу, тут куски. Сегодня бы не проехали. Куски пурги. Валентин бахает, снег от нее летят вот эти вот. Вообще вьюга. Не знаю, на видео не видно. Наверное, приблизить увидно можно будет.